Всем привет! При повороте руля вправо или влево мы слышим вот такой звук. Напарник у меня крутит руль, и вот мы слышим вот такой стук. Вероятнее всего, что стук в рейке. Едем домой и разбираемся. Если вот так покачать за правую тягу, мы слышим, где-то стучит, но не могу понять где. С левой стороны такого стука нет. Сворачиваем 4 болта, крепление колеса. Поднимаем одну сторону на домкрате. С правой стороны мы также отворачиваем 4 болта. Сначала их ослабим. Подниму домкратом. Даже сняв хлопок колеса, руль вращается довольно туго. Сниму с двух сторон рулевые наконечники. Для начала мы вытащим этот шплинт. Головкой на 19 мы отворачиваем гайку. Возьму вот такой универсальный съемник. Головкой на 19 мы заворачиваем болт съемника, тем самым выпрессовываем рулевой наконечник. Вывернув руль в другую сторону, мы снимаем шплинт. Также головкой на 19 мы отворачиваем гайку. Устанавливаем съемник. Заворачивая болт съемника, мы также выпрессовываем рулевой наконечник. Вот так мы качаем саму тягу. И мы слышим вот такие звуки. Где-то внутри в рейке что-то стучит. А взяв за левую тягу, что здесь ничего не стучит с этой стороны. Рейка, вероятнее всего, что с завода не смазывалась. И внутри вся практически сухая. Снимаем пыльники и далее разбираем. Возьму кусачки, перекусываем вот этот хомут, который держит у нас пыльник. Взяв плоскую отвертку, вот так мы пытаемся подцепить этот пыльник с этой стороны. Взял вот такой деревянный брусок, а на этот брусок уже положили рулевой наконечник, чтобы он нам не мешал. Снимаем этот пыльник. Все сыпется, вероятнее всего, что это уже алюминий от самой рейки. Вот так крошится. Поворачиваем руль в правую сторону. Смазка, но она, скажем так, сухая-присухая. Взял я вот такую смазку, шрус от ВМП Авто. Вот так шприц, кусок трубки с омывателя. Ну и пытаемся сейчас смазывать рулевую рейку. Максимально. Как трубку, а далее пытаемся выдавить эту смазку. Идет тяжело, вот пол шприца мы уже выдавили. Выдавили полный шприц.
Изменений пока нет никаких. Сейчас снимаем пыльник, который стоит на рейке с правой стороны. Также мы кусачками перекусываем вот этот хомут пластиковый. Взяв плоскую отвертку, мы пытаемся вот так снять этот пыльник. Он очень плотно. Даже, можно сказать, немного пригнил к алюминию. Снять аккуратно, чтобы его, соответственно, не порвать. Вот здесь вал уже вышел, упирается в саму резинку, здесь неудобно. Сейчас руль выверну в другую сторону. И теперь нам удобно снять этот пыльник. Но с этой стороны он чистый. Выверну руль в другую сторону. До упора. Вот так мы качаем за правую тягу. И мы видим, болтается у нас вот этот вал. Сейчас за сам вал покачаем. Вот этот стук у нас есть внутри рейки. Вероятнее всего, что мы будем ставить ремкомплект. Мы видим вал, и вдалеке запрессована втулка. Сейчас попытаемся максимально вот так подлезть, чтобы смазать, чтобы хотя бы руль у нас крутился не настолько туго. Так, просовываем трубку. Пытаемся выдавить. Так, равномерно пытаемся распределить. Смазка густая. Тяжело очень давится. Но выдавили мы полностью шприц. Вот так мы помазали вал равномерно по кругу и с верхней, и с нижней части. Сейчас покрутим рулем вправо-влево. Руль сразу стал намного легче крутиться. Вероятнее всего, что с правой стороны втулка была полностью сухая. Смазка там отсутствовала. Установим пыльник обратно. Феном мы нагрели пыльник, вот эту часть, и установили. Далее берем хомут пластиковый. Максимально сдавили. И излишки откусим. Чтобы установить этот пыльник, так как здесь неудобно, мешает кузов, вот так выворачиваем его наизнанку, один край. Вот так. Придерживая руками, быстро пытаемся туда его запихнуть, чтобы он обратно у нас не вывернулся. Видимо, он зашел довольно-таки легко. Установил хомут. Мы также его плотно затягиваем. Откусываем излишки. Поворачиваем поворотный кулак. Далее рулевой наконечник. Совмещаем. И нажимаем гайку. Головка на 19 мы заворачиваем гайку. Устанавливаем шплин. Молоточком подобьем. С этой стороны мы его разгинаем. Переходим на правую сторону. Выверну поворотный кулак.
Нажимаем гайку. Головкой на 19 мы заворачиваем гайку. Совмещаем прорези на гайке с отверстием на рулевом наконечнике. Устанавливаем шплинт. Молоточком мы то добьем. А далее его разгинаем. Вот сейчас я кручу рулем, и на мой взгляд, что руль стал крутиться намного легче. При езде смазка равномерно распределится, я думаю, будет еще легче. Установив колесо, закрутив 4 болта, мы плавно опускаем винограда. Далее мы протянем до конца все 4 болта. Сейчас мы проедемся на автомобиле и посмотрим, как он рулится. После того, как мы смазали рулевую рейку, руль стал намного легче крутиться, ну практически одним пальцем, хотя руль стоит здесь самый маленький. В ближайшее время мы заменим ремкомплект или поменяем целиком на новую рулевую рейку. Всем, кому интересно, подписывайтесь на канал. Всем удачи и пока.